Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире передачи «Первая помощь». С вами Елизавета Алексеева. Сегодня в нашей передаче мы говорим о лямблиозе. Сегодня мы проводим опрос на тему заболевания лямблиоз и его профилактика. Здравствуйте, Канашская студия телевидения. Знаете ли вы, что такое лямблиоз? Это заболевание какое-то, да? Угу. Знаю заболевание. Какое? Паразиты. Ну, это заражение кишечника. Нет. Это клистый лямби называется по-другому. Все знаем. Заболевания этих печени, там лямбли появляются. Нет. Заболевание крови. Лямблиоз. Это с глазами что-то? Нет. Наверное, какие-то паразиты. Да. Не могу даже вспомнить. Паразиты? Да. Знаете ли вы, как проводится профилактика лямблиоза? Нет. Чистые руки, наверное, как всегда. Мыть фрукты, овощи, руки мыть, все, что ешь. Чистые руки. А кто чаще болеет? Дети, наверное. Чистые руки в первую очередь. Ну, заражаются в основном от кошек, от собак бывают случаи. Даже от немытой ягоды можно заразиться. Что-то профилактику не знаю. Профилактика, руки мыть почаще. И овощи и фрукты мыть надо, не мытыми нельзя есть. Надо руки мыть. За гигиену соблюдать. Правильно. Мыть руки надо чаще. Да. И обрабатывать все игрушки. Думаю, то, что, наверное, скорее всего, какие-то прививки делают. В ходе данного опроса мы выяснили, что знания родителей о данном заболевании недостаточны. Лямблиоз – кишечное заболевание, вызванное простейшими. А простейшие – это особая, древнейшая форма животной жизни на Земле. Лямблиоз является классической болезнью грязных рук. Первичный лямблиоз чаще поражает детей до 14 лет. Пик заболеваемости приходится на возрастной интервал от 1 до 5 лет. Как утверждают инфекционисты, почти в каждом 4-м случае заболевание протекает бессимптомно, так называемый латентный скрытый лямблиоз. По данным Всемирной организации здравоохранения, мировой масштаб поражения лямблиями составляет до 20% населения, а среди детей до 7 лет почти 30%. Лямблии – одноклеточные простейшие, существующие в 2 формах – вегетативной, это трофозоид, и в форме цист. Вегетативная форма представляет собой плоскую клетку грушевидной формы с округлым передним концом и заостренным задним. Имеет 4 пары жгутиков, с помощью которых перемещается в пространстве. И присасывательный диск, с помощью которого прикрепляется к стенке 12-перстной кишки. Именно в вегетативной форме лямблия активна, питается содержимым кишечника и предпочитая поглощать в основном углеводы. Вегетативная форма нестойкая. Во внешней среде способна оставаться 30-60 минут. В менее благоприятных условиях она приобретает форму цисты, в которой может находиться длительное время – от 9 до 120 дней. Именно циста является заразной. Цисты лямблий обнаружены в кишечнике некоторых насекомых, мух, тараканов, мучных хрущаков, которые могут способствовать их распространению. Цисты погибают под воздействием высоких или низких температур, например, при минус 20-25 градусах, ультрафиолетового облучения и от действия прямых солнечных лучей. Ребенок, больной лямблиозом, в сутки выделяет скалам около 900 миллионов цист-паразита. Между тем, для заражения других детей достаточно, чтобы в организм попало всего 8-10 цист. В организм нового хозяина, а это может быть не только человек, но и множество теплокровных животных, а также птиц, цисты попадают банальным фекально-оральным путем. То есть инфицирование происходит через зараженную воду, немытые фрукты, термически необработанную пищу, бытовую утварь и просто с рук. Еще одной отличительной особенностью является устойчивость к хлору,
То есть заразиться можно через водопроводную некипяченую воду. Циста активизируется в тонком кишечнике. И здесь же вегетативные формы начинают активно размножаться, выделяя в процессе жизнедеятельности вредоносные токсины. Широко распространенное представление о том, что лямблии вызывают заболевания желчевыводящей системы, в настоящее время признано ошибочным, так как при контакте с желчью паразит просто погибает. Иммунная система человека лямблию практически не идентифицирует как агрессора, игнорируя присутствие этого паразита. Соответственно, не может быть выработан и иммунитет против лямблий. Лямблиоз может протекать в острой и хронической формах. Острая форма лямблиоза характерна для детей раннего возраста и протекает по типу острого воспаления тонкого кишечника на фоне нормальной или повышенной температуры. Длительность острого периода до 7 дней. Могут болеть даже и дети до 1 года. При хроническом протекании лямблиоза детей беспокоит головная боль, раздражительность, плаксивость, быстрая утомляемость, нарушение сна, общая слабость, нарушение аппетита, одышка, ощущение сердцебиения и боли в области сердца, наличие кожных высыпаний. Часто родители обращаются к детскому неврологу по поводу возникновения тиков, непроизвольных подергиваний мышц лица, шеи, туловища. Кожа лица бледная, мраморная. В то же время кожа шеи, живота, подмышечных складок имеет желтоватый оттенок. Характерна гусиная кожа на разгибательных поверхностях рук и ног и на животе. Язык обложен. В разной степени поражается красная кайма губ. От легкого шелушения и сухости до выраженного воспаления. Длительная аллергизация организма приводит к возникновению аллергического дерматита, возможно поражение суставов. Со стороны сердца характерно возникновение аритмии. При хронизации процесса меняется микробный фон кишечника, что приводит к неустойчивому стулу, чередованию запоров и поносов. У таких детей масса тела снижена, дети могут отставать в физическом развитии. Диагноз лямблиоза основывается на выявлении цист лямблий в кале при капрологическом исследовании. Нужно провести минимум 3 исследования с интервалом в 2-3 дня. Специфические антитела в крови выявляются на 3-4 неделе после заражения и остаются в ней на протяжении 4-6 недель после излечения. Ну и о лечении лямблиоза. Вопрос о том, является ли полное и кардинальное удаление лямблий из организма обязательным, многими специалистами оспаривается. Если на него ответить утвердительно, лечить придется чуть ли не полчеловечества, причем очень серьезными препаратами. Пассивное, бессимптомное носительство ощутимого вреда здоровью, вероятно, и впрямь не приносит. По крайней мере, нет никаких доказательств обратного. Однако острые и выраженные формы лямблиоза лечению подлежат однозначно. Лечение лямблиоза проводится в несколько этапов. В начале лечения необходимо усилить гигиенический режим ребенка, ограничить молочные продукты и углеводы. Применение спазмолитиков и шелчегонных для улучшения оттока желчи и снятия спазма с желчевыводящих путей, назначение энтеросорбентов и противоаллергических препаратов. При хронических и осложненных формах лямблиоза требуется повторить курс через 7-10 дней. Нарушение микрофлоры кишечника корректируется пробиотиками. Для профилактики повторного заражения нужно провести гигиеническую уборку всего помещения, где находится ребенок, желательно с применением ультрафиолетового облучения. Часто менять нательное и постельное белье. Какова же профилактика заражения лямблиозом? Это защита водоемов от фекального загрязнения и обеспечение качественного водоснабжения. Соблюдение правил личной гигиены, предотвращение загрязнения пищевых продуктов, обязательное кипячение воды, более эффективный метод уничтожения цист лямблий по сравнению с применением химических средств, своевременное выявление и лечение зараженных детей в организованных коллективах,
обследование детей и работающего с ними персонала с последующим лечением зараженных и членов их семей. Во время поездок за рубеж, особенно в страны тропического и субтропического климатического поясов, необходимо использовать для питья и при чистке зубов только бутилированную или кипяченую воду. Стараться не употреблять напитки со льдом, не заглатывать воду во время водных процедур. Наша передача подошла к концу. До свидания, берегите себя и своих близких.